поставить вопрос об их аресте и содержании под стражей. Процедура эта предусматривает направление ходатайства процессуальным руководителям по этим уголовным производствам. В данном, в данном случае это э, прокуроры, военной прокуратуры. Генеральному прокурору, а генеральный прокурор, проверив достаточность этого, э, достаточность этого ходатайства и доказательств, которые имеются в материалах уголовных производств, решает вопрос о направлении этих ходатайств к председателю Верховного суда. Эта процедура следователем военной прокуратуры выполнена. Я принимаю народных депутатов, на встрече заявил, что я сейчас, в силу возможности, мне просто сейчас надо найти физическое время, сейчас же, после встречи с вами, сажусь, вычитываю, смотрю, просматриваю эти документы в соответствии форме, и буду максимально прикладывать свои усилия с тем, чтобы в пятницу они были председателя Верховного Суда Украины. Дальнейшее движение этих процессуальных документов, оно уже зависит от решения председателя Верховного Суда.